как-то с мощным ускорением подходит к концу 2020 год. Уже считанные часы остаются до конца этого уникального пандемийного года. Даже день рождения телевидения Славутича проскочило незаметно. Да, дата не юбилейная, но работы много. Но все же, пожалуй, стоит упомянуть, телевидению Славутича исполнился 31 год. В конце прошлого века нас было 45 человек. Выходили отдельно и еженедельно новости спорта, медицина, новости культуры. И даже своя детская программа была «Все обо всем». А сейчас нас осталось 5. Из них только один ветеран, остальные молодежь. Отдельное спасибо информационной службе ЧС, которая закрывает тему новостей предприятия. Они тоже когда-то входили в большую команду телевидения Славутича. Славутическое телевидение, старшее Интера, 1+1, Черниговского телевидения. Но, увы, минимальное финансирование, маленький город. И то, что телевидение Славутича еще работает, это скорее вопреки многим факторам. Еще совсем недавно телевидение Славутича брало гран-при на международных телевизионных конкурсах в Сочи и Одессе. А сейчас, увы, и то, что великолепная пятерка делает телевидение в нашем маленьком городе, это тоже достижение нашего Славутича. И порой даже создается впечатление, что телевидение для города уже и не нужно. Хотя мы еще доказываем и своими репортажами, причем не только в телевизионном пространстве, но и в Фейсбуке, Ютубе, Инстаграме, что профессиональный подход в освещении городских событий гораздо важнее любительских и амбициозных потугов. Безусловно, отдельное спасибо кабельному и интернет-оператору Макету. Наша совместная работа и взаимопонимание тоже дорогого стоят. В общем, 31 год уже позади. И на этой неделе пошел 32-й. Надеемся, что и в декабре 2021 года мы еще встретимся с вами, и нам будет о чем рассказать и показать. И с Новым годом вас, дорогие телезрители и интернет-пользователи. С новым, надеюсь, счастливым 2021 годом. А, кстати, в сумме все цифры Нового года составляют цифру 5. Столько же, сколько и сотрудников нашей телекомпании. Значит, должно повезти. По крайней мере, мы на это надеемся.